Они что, во время войны поуезжали. Ты съели внутри. А сколько там оставляли? Ну, вот чуть-чуть, чтобы Вова их почистил. Они же на глубине в зеленом мху. Их надо от мха очистить, промыть. То есть только после этого они как вот как продаются. И вообще лакомство. Я там ничего не делала, там всяких всяческих. Коробочку сложила. Это счастье.